Белорусская народная сказка «Лев и волк». Ходил по лугу конь. Идет лев. «Иди за мной!» – приказывает лев. «А чего я пойду?» – спрашивает конь. «Как ты смеешь так разговаривать со мной?» – крикнул грозно лев. «Разве ты не знаешь, кто я? Я зверь над зверями! Я голодный и хочу съесть тебя!» Говорит конь, «не те теперь времена, кто кого нагнет, тот того и набьет. Ты осмеливаешься думать, что я слабее тебя?» «Я в этом уверен», — говорит конь. «Давай меряться силой!» Лежит на лугу камень. «Иди сюда», — говорит конь. Подошли к камню. «Ты можешь стукнуть по этому камню так, чтобы из него искры посыпались?» Как царапнет лев лапой по камню, когти поломал. «Эх, лев, лев, а еще называешь себя зверем над зверями! Смотри, как я стукну!» У коня на ногах были стальные подковы. Стукнул конь копытом по камню, искры так и взвились. Испугался лев, бросился он назад в лес, бежит, оглядывается. «Куда бежишь, лев?» – спрашивает его волк. Сказал лев волку, какого страшного зверя он встретил. «И ты его испугался?» – спрашивает волк. «Эх, попадись он мне, я живо с ним справлюсь! Только покажи мне его!» Лев взял волка в передние лапы, сам на заднюю встал. «Смотри, льву показалось, что он легонько волка держит, а у того кости хрупкие, и дух выскочил вон. Ну что, видишь?» «Ничего», — не ответил волк. «Что же ты молчишь?» Опустил лев волка на землю, видит, не дышит волк. «Эх ты, хвостун! Только увидел его и тоже обомлел, а я мерился с ним силой!» Бросил лев волка, а сам дальше побежал.